Тут возникла одна проблема с тормозной системой, с колодками. Значит, на одном колесе колодка по ходу дела требует замены ввиду того, что она вышла из строя, по причинам, о которых я расскажу. И вот, собственно, сейчас этим будем заниматься. Для замены колодок я купил немножко оборудования. Вот такой домкрат 6-тонник. Ну и сами колодки. Вот они. Фирмы Акебона. Я погуглил. Это одна из самых старых, самых проверенных фирм. Очень хвалят. Ну, отзывы хорошие. Вот, собственно, поэтому выбор пал на эту фирму. Бляха-муха, реально с колесом проблема приличная. Значит, вот сейчас колесо находится во взвешенном состоянии, ну, автомобиль, и без тормоза, без ручника. И с каким трудом оно крутится. Оно реально цепляется колодкой, то есть, видимо, суппорт не полностью разжат, он находится в состоянии, ну, какого-то заклинивания, и колесо еле прокручивается. И вот так вот я ездил, грубо говоря. Вот что значит, техобслуживание, техосмотр и так далее. Снял я колесо, значит, начал исследовать суппорт. Вот, значит, видно, что он старый, родной. Сильно покорродировал, много ржавчины. И, скорее всего, заклинили вот эти. Я его отмыл немного обычной водой. Сейчас немного, может, антиржавчина его обработаем. Но, скорее всего, заклинили вот эти вот направляющие. Вот, собственно, уже вот здесь мы видим следы того, что что-то царапало диск. Я, честно говоря, не знаю, что. Ну, наверное, какая-то часть колодки. Может, там такая заклепка есть. Может, это она, грубо говоря, процарапала. Ну, тут небольшая выработка. Там, ну, не больше, там, может, полмиллиметра. Ну, не больше миллиметра, это точно. То есть диск толстый. В принципе, с диском все нормально. Надо просто взять, разобрать суппорт и смазать направляющие. Только я еще не знаю, что с поршнем. Поршень находится там внутри, цилиндр, который сжимает сам суппорт вместе с колодками. Короче, надо разбирать, смотреть. Вот, я его немного почистил. Теперь будем раскручивать, разбирать. Но делать это надо очень аккуратно, чтобы тормозная жидкость и шланг ни в коем случае не отсоединился, иначе придется прокачивать тормозную систему. А у меня нету ни тормозной жидкости, ни шланга. То есть, ну, это целый геморрой, короче. Будем потихоньку, аккуратно двигаться дальше. Значит, разобрал я суппорт, снял я колодки, причем с достаточно, ну, таким приличным усилием. И выяснил, в чем дело. Вот, собственно, колодка, которая стерлась. Да, действительно, тут уже металлом начала тереть об диски, поэтому вот здесь вот, собственно, началась уже выработка на диске. Сейчас я покажу поближе это дело. Что, собственно говоря, произошло? Значит, вот колодка, это внешняя заднего колеса. Она, значит, находилась вот здесь, вот так. И начала тормозить вот здесь. То есть вот в этом, ну, это такая направляющая металлическая. Здесь все поржавело, я уже немного почистил. Она даже с трудом, я ее вытащил, я практически ее выбил немного даже. И вот здесь она застряла, скорее всего. Сами направляющие вроде работают нормально. То есть вот видите, они работают нормально. То есть они не закисли, как я предполагал. То есть они спокойно ходят туда-сюда, как полагается. Вот, собственно, суппорт, вот его скоба. Вот эта выработка от стертой колодки. Вот она уже терлась вот этим делом. Вот. Собственно, что надо сделать? Надо теперь почистить вот эти вот направляющие. Ну, это, скорее всего, даже такая прокладка металлическая. Эту и эту. И ее смазать. У меня есть специальная смазка. Я потом все покажу. Ну что ж, перебрал я суппорт. Конечно, стал он получше. Потратил я весь день на один суппорт, потому что, блин, тут куча всего того, чего я не знаю. И, собственно, первый раз вот так оно и получилось. Сейчас покажу поближе. Ну что, очистил я его от ржавчины.
Значит, поставил колодки. Значит, ну вот, сам суппорт более-менее ходит получше. Так, давайте посмотрим. Вот. Так. О. Видите? То есть уже появился какой-то люфт. Раньше он был просто намертво заклинивший. Вот. Сейчас вот так мы его собрав, попробуем проехаться. Посмотрим, что будет дальше. Кстати, к вопросу о шиномонтаже. Ребята в прошлый раз сделали все плохо. Помимо того, что у меня травят баллоны, то есть пропускает воздух колесо. Это из-за того, что, скорее всего, они его плохо почистили. Ну, может быть, диск криво, но я думаю, просто плохо почистили диск перед установкой резины. Так вот, сам диск, вот возле ступицы, вот здесь, настолько плохо был обработан. То есть здесь вот ржавчина уже почистил. Ржавчина, то есть не прикасался здесь диск. Значит, ну, халтуру сделали. То есть колесо не полностью, не плотно прижималось к диску. Вот, что плохо, естественно, влияет на его характеристики по балансировке. То есть разбалансированное колесо, потому что оно где-то там прилегло, где-то не прилегло. Вот, собственно, такой вот шиномонтаж, за который я дал там 3000 рублей. Вот моя маленькая мастерская. Уже вечер. Я тут себе немножечко организовал музыку, чтобы не было скучно так сильно. Вот, сейчас покажу, что с другим колесом, с левым задним колесом. Износ колодок вроде меньше. Сейчас я свет немножечко. Износ колодок немного меньше, но эти направляющие суппорта здесь вообще не шевелятся. Я вообще удивлен, что колодки остались относительно, то есть по крайней мере целее, чем правая колодка. Суппорта, то есть суппорт направляющие, они не двигаются вообще, то есть ничего не происходит. То есть это говорит о том, что они закисли максимально. Вот, значит, почему они закисли? Потому что их не смазали перед заменой колодок. То есть смазывать суппорт направляющие. Ну, поршень тоже в достаточно плачевном состоянии. Он весь корродированный. Поршень суппорта. Значит, здесь у нас получается, естественно, никакой смазки. По-хорошему надо поменять поршень и прокладку. Есть специальные ремонтные комплекты. Их можно приобрести и заменить это дело. Но тогда придется прокачивать тормозную жидкость, чтобы там не было воздуха. То есть это такой более длительный, более сложный ремонт. Соответственно, тут надо заряжать несколько дней. Плюс нужна тормозная жидкость, которой у меня нет. Ну и так далее. То есть много нюансов. Кстати, еще такой нюанс. То есть при установке колодок вот этот поршень, его надо, скажем так, утапливать тут, значит, до конца. Причем, сами понимаете, то есть это гидравлическая система, значит, его утопить не так просто. Я там придумал приспособление одно. Вот. Но имейте в виду, кто будет менять, что если вы снимете поршень, то назад его поставить, ну, вернее, если вы снимете суппорт со скобы при попытке поменять колодки, скорее всего, он будет в том положении, которое потом не залезет обратно на толстые колодки, на свежие, новые. Соответственно, его надо будет утапливать до конца. Вот. Этот вопрос нужно будет решать. То есть нужно специальное приспособление, которое будет устанавливаться вот сюда и вдавливать его вниз. Ну что, господа, 12 час ночи. Я наконец-то доделал второй суппорт. О, тяжело было. Закис одна направляющая. Ее я еле-еле достал. Пришлось нагревать. Пришлось пожертвовать пыльником вот здесь. Вот. Но я решил, что лучше уж пусть будет без пыльника. Я его потом в ближайшие там несколько недель поставлю на новый, чем буду без колеса и без машины. Вот. Ну блин. Вроде как
Вроде как. Ну вот. Небольшой люк даже есть. То есть направляющие живые. Колодки я поменял. Ну, надо будет теперь обкатать, попробовать. Фу, тяжело.